Добрый день, дорогие зрители! Вы на канале Вадима Шарфа. Наконец-то я вернулся в привычную нам обстановку. Вчера весь день температурил под 40 градусов, поэтому не мог никак встать с постели, чтобы записать эфир. Ну, раз у нас время ограничено, давайте не будем отвлекаться и начнем. Телеканал ТНТ решил обесцветить радугу в клипе одной корейской группы. И это они сделали не потому, что Россия для грустных, а потому что уже попадали под штраф ЛБТГ. Но теперь-то клип показывать можно. Потому что он соответствует путинским традиционным ценностям. Раньше было, каждый охотник желает знать, где сидит фазан. Теперь остался только серый цвет. Сидит. Каждый сидит. Если в небе будет появляться радуга, наверное, тревогу начнут скоро включать. А один паренек спрятался под одеяло, когда к нему пришел президент, чтобы его навестить. Появление президента для Вадима, этого паренька, было неожиданностью. Знаете, многие дошкольники прячутся под одеяло от всяких монстров. Он просто стесняется. Не стесняйся. Ничего страшного. Как тебя зовут? Скажи, из-под одеяла. Как зовут? А ты телефон передам. А знаешь, телефон 2 дня. Ну ладно, пускай поиграет. Мама тебе телефон дает? А ты во что играешь на телефоне? А? Какие у тебя игры? Майнкрафт. Не сердись. Давай. Ну да, дедушка вылез, начал общаться поближе с народом, чтобы рейтинги себе насобирать перед голосованием, который и так понятно выиграет. Сейчас, например, вообще на избирательных участках запретили вести фото или видеосъемку. И понятно, что это все делается для того, чтобы можно было еще эффективнее вбрасывать бюллетени. А отряды Путина вообще записали свою видеоподдержку президенту и даже станцевали, правда, под музыку Чечни. Мы, отряды Путина, просим Владимира Владимировича Путина баллотироваться на пост президента Российской Федерации в 2024 году. А у сына Кадырова новая, 5-я по счету награда только за последний месяц. На этот раз 15-летний паренек удостоился высшей награды за заслуги перед Кабардино-Балкарской республикой. Причем ранее сообщалось, что власти этой республики отказывались его награждать. Но что-то, видать, пошло не так, и награду все-таки они ему дали. Позже в сети появились видео этого награждения. Причем обратите внимание на кобуру, которая у него находится с правой стороны на поясе. Какой-то там позолоченный огнестрел, по-моему. Ну, за это ему, конечно же, ничего не будет. А вот за то, что ты пластиковый стаканчик кинешь, тогда тебе 4 года обязательно дадут. А отец Адама, глава Чечни Рамзан Кадыров, заявил, что чиновники в республике будут уволены за то, что их дети не знают чеченский язык. Он считает, что если дети чиновников между собой не общаются на чеченском языке, а исключительно на русском, то делать таким родителям в администрации Чеченской республики нечего. Цитирую его слова. Таких чиновников я начну увольнять из команды. У поколения, которое не разговаривает на чеченском языке, нет будущего. При этом я выяснил, в Чечне нет школ, где разговаривали бы исключительно на чеченском языке. Все школы русскоговорящие. Ну и логично, поэтому все и говорят на русском языке. Поэтому абсолютно бесполезны все попытки популяризировать родной язык. И как же на это отреагирует царь? Какую защиту предпримет для русскоговорящего населения? А коммунист, он же олигарх Зюганов, рассказывает про революцию. И по его мнению, Октябрьская революция была самой мирной в мире за всю историю. Мы восстановили советскую власть мирно. И Великий Октябрь был самой мирной революцией. Прокатилась от Балтики и Черного моря до Тихого океана практически почти без жертв. И гражданскую войну развязала та Антанта, которая сегодня обрушилась на родную Украину. Именно эта Антанта, 14 буржуазных государств, пришли душить молодую советскую власть. Интересно, вот у Зюганова образования сколько школьных классов? 3?
4 может. И что это за люди, которые с ним бесконечно стоят на заднем фоне? Вы кто вообще такие? Вам стоять не стыдно? Вы, наверное, будете смеяться, хотя, наверное, уже не будете, но Путин снова призывает россиян начать вытаскивать из трущоб. Расселяет он россиян уже второй десяток, да никак расселить не может. Но не хотят некоторые жители жить в нормальных современных домах. Живут и дальше себе в трущобах. Путин их уговаривает переехать в современные жилища, но люди все равно хотят жить и дальше в бараках. Ну, видать, по логике Путина так и происходит. Мы постоянно тоже об этом говорим. Нужно из трущоб людей выселять, как я уже обращал на это внимание коллег. Для тех, кто жил и, к сожалению, многие еще продолжают жить в таких неприемлемых условиях. Уважаемые зрители, прежде чем продолжим, огромнейшая просьба. Не забудьте, пожалуйста, подписаться на канал, если еще не подписаны, поставить лайк, оставить комментарий и поделиться выпуском с друзьями. Эти действия у вас не займут много времени, но очень сильно помогут продвинуть выпуск, чтобы больше людей узнали правду. Заранее благодарю, продолжаем. А в Киселевске, в Кемеровской области, рабочие посадили деревья прямо в снег. Оказывается, по плану, работы нужно было успеть завершить до 9 ноября. Как говорится, план есть план. И его надо придерживаться. Ну и все идет по плану, как там еще говорят. Капец, это надо видеть в лицо. Они реально садят деревья. Они раздалбливают землю. И там они насадили все эти ветки, которые Саша до этого снимал. Все. Они насадили сегодня, еще не закопали, правда. Ужас. Капец. Земля промерзшая, они садят. Целый рядок. Где? Где там мой палец? Вот тут целый там ряд. Тут же дети на горке катаются, тут же вон кусты эти стоят в пакетах. А знаете, что я думаю? Я думаю, что пора ложить асфальт, ну то есть класть. Также президент России ночью прилетел в Астану, и правительство Казахстана встретило его, чрезвычайно гостеприимно. Они написали на баннерах города, мол, ваше превосходительство, президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин. Странно, почему не написали ваше сиятельство? Ну и как обычно, стабильно уже давно президент России ведет не в свою пользу борьбу, а именно с именем и отчеством президента Казахстана. Сегодня, как обычно, он потерпел очередное поражение. Касым-Жомарт Кемелевич сегодня стал Камилем Жомартовичем. Уважаемые А Матвиенко, которая еще недавно предложила создать Министерство счастья, предлагает переименовать некоторые государственные учреждения. Только название надо поменять. Не вы говорите. И даже нам, сенаторам, сбиваешься. И потом какое-то совковое немножко уже такое название несовременное. Давайте его современными и сделаем короче. Потому что Федеральная служба по надзору в сфере защиты прав потребителей и благополучия человека, точно не вы говорите. Все сокращенно называют. А библиотеки России теперь начали продавать и выдавать книги иноагентов только людям по паспорту. Причем всем этим книжкам присвоен статус 18 и выше. Правда, такие нововведения, как обычно, для теста ввели только в сибирских областях. В Омске, Красноярске, Новосибирске. Напомню, что сейчас в реестре иноагентов больше 20 современных писателей. То есть, как нефть за рупии никому не нужные продавать, так Геостротек, а как Бхагават Гита, так и иноагент. В Роскосмосе назвали следующую цель после освоения Луны. Следующей целью после освоения Луны для человечества, а именно для России, станет освоение Марса. Россия – страна лозунгов и сослагательного наклонения. Скоро все будет, надо только потерпеть, затянуть пояса, подождать, и как заживем,
И Луну покорим, а следом и Марс. И ведь это еще предрекал Рогозин. Он слов на ветер, я точно знаю, никогда не бросает. Только в космос. И наша страна после таких заявлений напоминает больше не страну, а какой-то зал ожиданий. А вы были на канале Вадима Шарфа. Спасибо, что досмотрели до конца. Дорогие зрители, не забудьте, пожалуйста, подписаться и поставить лайк видео. Еще раз благодарю, всем пока!